привет! Кажется, это первый хол на моем канале. Это видео, в которых показывают свои покупки. И сегодня я хочу поделиться с вами своими летними покупочками, всякими шортами, маечками, сумочками яркими. И давайте начнем. Я думаю, вы помните о том, что я говорила, что я не люблю заказывать одежду из интернет-магазинов. Я все-таки рискнула. Я решила попробовать заказать одежду с dresslink.com. Я много слышала об этом сайте от других блогеров. Там были какие-то нереально дешевые ценники. Я купила очень много. Просто дофига. Сейчас все увидите, короче. Я вообще редко покупаю себе одежду, поэтому я решила так основательно закупиться, потому что там одежда совсем недорогая, но при этом хорошего качества. Что показать вам первое? Наверное, вот эту матросочку. Вы уже, наверное, видели ее в одном из моих видео. Мне она понравилась, потому что у нее желтые вставки на рукавах, и она очень хорошо сидит, то есть она не полнит, и я чувствую себя в ней милой. То есть я как маленький морячок, особенно когда еще сделаю кудри. И самое главное, что в ней не жарко, у нее очень приятный материал, и мне она очень нравится. Следующее, я в ней уже фотографировалась, и она особенно эффектно смотрится в кадре. Это кроп-топ, то есть он выше пупка, но смотрится он просто опупенно. У этого топа рукава в мелкую-мелкую черную сеточку. Я не люблю топы, у которых очень глубокий вырез, поэтому я взяла именно этот, потому что в нем ничего не видно, то есть все аккуратненько, но при этом он слегка дерзкий именно из-за этой сеточки. Очень классная штучка. Следующая штучка, очень милая, это полумаечка, полуплатье с котиком. Ее я буду носить с леггинсами, и мне нравится, что она такого яркого цвета. Я обязательно сниму в ней видео. Приятный материал. И котик такой милый. И мне очень нравится, что в нем нет прямых линий. То есть даже низ платья, видите, он такой аккуратненький. Нет ощущения, так что хрясь и обрезали. Следующая вещь, наверное, не очень хорошо удастся передать цвет, но это ярко-ярко салатовая маечка из очень легкого материала, то есть прямо вот рука аж просвечивает. И для такого жаркого дня, как сегодня, я не знаю, когда вы будете смотреть это видео, но сейчас безумно жарко, я умираю просто. Это идеальный вариант. Она тоже с длинными рукавами, но при этом мне не будет жарко, потому что материал реально легкий, и она мне очень нравится. Давайте немножко сменим тему, поговорим про другие вещи. Я заказала себе этот кардиган. Я балдею от узора на нем. Причем, может быть, он смотрится достаточно тяжелым и теплым, но он прям просвечивает. То есть это легенький кардиган, он на пуговках, и его реально круто одевать поверх, допустим, кроп-топов, потому что он прикроет спину, или если будет показано слишком много кожи, но в то же время он легенький и яркий. Еще я купила себе желтую сумочку. Я была очень удивлена, потому что я думала, окей, ладно, если одежда хорошего качества, я не верю, что сумка может так мало стоить. У нее симпатичная фурнитура, не из дешевого металла, и супер крутой яркий летний цвет. То есть ее можно носить как клатч или просто как сумочку через плечо. Мне безумно нравится ее цвет. Я взяла ее только из-за цвета и не жалею, потому что мой эксперимент прошел не зря. Едем дальше. Кто любит яркие шорты? Я люблю яркие шорты. Я взяла себе желтые и красные. В этих я буду как Супер Марио, а в этих как цыпленок. Я, кстати, их уже мерила, они симпатично смотрятся. Только если вы захотите купить такие же, берите на размер больше, потому что эти у меня немного малы. И красненькие шортики. Вот если одевать такие шорты, ты прямо кричишь всем вокруг, что у меня лето, идите нафиг, пофиг на погоду, но у меня лето. Еще я нашла на Dresslink мелки для волос. Я их еще не открывала, я еще не пробовала ими красить волосы, потому что я боюсь. Мне кажется, я сделаю на голове какой-нибудь ужас. То есть можно покрасить кончики волос в любой из этих цветов. Короче, если я не буду несколько недель снимать видео, не пугайтесь. Это значит, что я покрасила свои волосы каждым мелком и боюсь появляться на людях. Я, правда, не совсем знаю, как назвать следующую вещь, блузкой или топом. Давайте это будет блузка из просвечивающей ткани. Причем она не одна. Я взяла еще оранжевую, пастельно-сиреневую и красную. То есть я буду ходить во всех цветах радуги. Если ты чувствуешь себя секси-шмекси и хочешь, чтобы все просвечивало, то ее можно одеть так, но я буду носить ее с легкой маечкой и буду ходить вся яркая, цветная, летняя такая. Ребят, только не спрашивайте меня, пожалуйста, зачем я купила летом свитер. Я не знаю. Я как только его увидела, я сказала себе, я не могу его не взять. Но я буду носить его осенью. Это ярко-ярко-розовый свитер, платье. То есть его можно носить без леггинсов, он достаточно длинный. Со звездочками. Родители меня отругали, потому что сказали, у свитера рваные рукава. Я говорю, мам, пап, так надо. И я помню, я видела что-то похожее у Селены Гомес.
Следующая вещь немного странная, я вообще не знаю, что это. Это должна была быть сумочка с ремнем, но почему-то она оказалась без ремня и в 3 раза меньше, чем я думала. Удобная для некоторых вещей, но я рассчитывала, что это будет гигантская сумка, в которой я буду складывать аппаратуру. Ага, я нашла, вот как ее нужно носить. Ну тогда она точно для спорта или как ланчбокс здорово смотрится. Знаете, я провела некий эксперимент. Я сказала себе, платье стоит очень дешево, это странно, оно не может быть нормальным. Но когда они ко мне пришли, они превзошли все мои ожидания. Синее вечернее платье, которое отлично сшито, оно не из дешевой ткани, и я понимаю, что я действительно одела бы это на выступление или на вечеринку. Оно без лямок, то есть оно сидит вот так. И это платье достаточно тяжелое. Чувствуется, что оно качественно сделано, но при этом стоило оно меньше 1000 рублей. Теперь платье немного попроще. Это то самое платье с моей Авы ВКонтакте. Выглядит это как кроп-топ и юбочка, но это целое платье. Сверху мелкая сеточка и на животе мелкая сеточка. Оно достаточно короткое и из-за этого удлиняет ноги. Я когда фоткалась, думала, что это каблуки. Это платье. Я купила себе такое же, только белое. Оно абсолютно такое же, только белого цвета. Смотрится оно нежнее и элегантнее. То есть черное можно носить, когда хочется выглядеть дерзко, а белое можно носить, когда хочется выглядеть нежной и романтичной. И последнее платье с дресс-линк, мне кажется, я даже не помещу его в кадр. Это длинное платье. Впереди оно немного покороче. У него легкая ткань, и оно красиво развивается на ветру или когда идешь. Оно даже никак не застегивается, то есть вот только одна пуговичка. Я его еще не одевала, но обязательно одену в ближайшее время. Ну что, кажется, это все. Если вам захотелось какую-то из вещей, которые я показала в этом видео, ссылки на все вещи будут в описании. На самом деле я облазила в поисках летних вещей достаточно много зарубежных интернет-магазинов, и я решила купить все это именно с Dresslink, потому что там все было самое дешевое, но при этом качество хорошее. Я купила в 2 раза больше, но при этом это были самые низкие цены из всех магазинов. Так что я, кажется, уже становлюсь профи в интернет-шоппинге. Ну что, кажется, это был мой первый холл. Ура, я наконец-то сделала холл. До следующей пятницы и пока!